Симак Анастасия, 9 класс, Волосошице, село Печнина, Марина Цветаева, бабушки. Продолговатый и твердый овал черного платья раструб. Юная бабушка, кто целовал ваши надменные губы? Руки, которые в залах дворца вальсы Шопена играли. По сторонам ледяного лица локоны в виде спирали. Темный, прямой, взыскательный взгляд, взгляд к обороне готовый. Юные женщины так не глядят. Юная бабушка, кто вы? Сколько возможностей вы унесли, и невозможностей сколько. В ненасытимую прорву земли 20-летняя полька. День был невинен, и ветер был свеж. Темные звезды погасли. Бабушка, этот жестокий мятеж, сердце мое, не от вас ли?